Мы знали, что Россия что-то готовит. Грозный уже подвергался бомбежке в течение нескольких недель уже к тому времени, и переговоры между сепаратистским чеченским правительством и Россией не приводили ни к чему. Поэтому было ощущение, что что-то страшное должно произойти. И вот 11 декабря пришло сообщение, что российские войска вошли на территорию Чечни сразу с 3 направлений, и таким образом началась полномасштабная война. Прошло еще несколько недель, и в Грозном уже становилось невозможно жить. Бомбежки, обстрелы со всех направлений. Грозный уже превращался в ад на земле. Самое страшное, на мой взгляд, бомбежка с воздуха. Когда российские самолеты сбрасывали эти огромные авиационные бомбы. Они производят такой оглушающий взрыв. И к нему практически невозможно привыкнуть. Это самое пугающее, на мой взгляд. Российская армия, что бы ни говорили, обладает огромной мощью. Вся эта мощь в то время была направлена на наш маленький город. Я помню, один иностранный корреспондент пытался посчитать количество взрывов в минуту в Грозном. После нескольких минут подсчетов он понял, что в секунду происходит несколько взрывов одновременно. Ну, больше всего, конечно, пострадали простые обычные люди, те, кто не мог вовремя укрыться в убежище, или те, кто жили в многоквартирных домах, в которых не было подвальных помещений. Ну и наиболее уязвимой частью, на мой взгляд, была такая пожилая часть русского населения. У них не было, естественно, семейных связей за пределами Грозного, имеется в виду сельской местности. Многие чеченцы как раз укрылись у своих родственников. Многим русским просто некуда было бежать, и они пытались выжить кто как мог. Я вначале не хотел покидать Грозный, хотя электроснабжение было нарушено очень быстро. Оставалось совсем немного воды, почти не было еды. Но 5 января 1995 года в дверь моего дома постучали, я открыл и увидел своего двоюродного брата, который было видно, что чем-то был потрясен. Он мне сообщил, что его дом был разбомблен, и нам пора выбираться из Грозного уже. Ну, я собрал самые необходимые вещи, главным образом вещи своих детей, взял одну книгу, мой любимый словарь английского языка, забрал также свою кошку и уехал к семье, которая в то время находилась в горной части Чечни у наших родственников. По мере развития конфликта почти вся Чечня уже стала подвергаться обстрелам и бомбежкам, то есть практически не оставалось ни одного безопасного места. Случившееся в Грозном в 1994 году, на мой взгляд, не является отдельным случайным эпизодом. Чечня и Россия имеют трудную и противоречивую общую историю, и, мне кажется, случившееся было частью цепи событий в этой трудной истории. Когда я смотрю на картинки Грозного сегодня, я почти ничего не узнаю. Да, все блестит, все вроде красиво, но это не тот Грозный, в котором я родился и вырос. Да, я, конечно, хотел бы вернуться в Грозное, но, очевидно, это произойдет не сегодня и не завтра. Есть за горами, за лесами маленькая Чечня. Там люди с грустными глазами, всюду идет война. Там небо вспышками искрится, от взрывов дрожит земля. Там ежедневно гибнут люди, грусть в их глазах видна.
маленькая Чечня, маленькая Чечня. Стонет земля и плачут дети, нам не нужна война.